Добрый день, уважаемые подписчики. Сегодня у нас автомобиль Land Rover Discovery, 3-й 2006 года выпуска. Двигатель 2.7 дизель, полный привод. Полный привод он у них у всех. Пробег у автомобиля 200 тысяч, там без малого. Сегодня мы заменим на этом автомобиле задние тормозные колодки. Поднимать на подъемники не будем. Перевели подвеску в нижний сервисный режим. Заблокировали ее в замок. И по одному колесу приподнимаем, откручиваем и меняем. Поднял, поддомкратил автомобиль, снял колесо. Берем ключик на 13 и откручиваем верхний болт. Здесь у нас на 15 придерживаем направляющий. И также откручиваем нижний болт. Снимаем цилиндр, датчик здесь обрезанный, ну, вот хорошо видно, колодки износились полностью. Внутренняя еще чуть-чуть есть. А наружная колодка, вот край стал цеплять уже за выработку. Выработка небольшая, но этого хватило, потому что износилась полностью. Снимаем пружины. Направляющие у нас мягенько ходят. Снимем смазку, поменяем. Чистим вот эти посадочные от грязи снаружи и внутри. Здесь вот след от коррозии. Все это вычищаем. Пружины. Сейчас посмотрим, есть ли они у нас в комплекте. Нет, пружин в комплекте нету. Номер колодок LP1936 фирмы Delphi. Поэтому мы берем и очищаем эти пружинки тоже. Так, вытаскиваем направляющие. Смазочка есть, но мы ее поменяем. Наносим новую смазку на выступы.
И также сверху заводим. И нижнюю. Тоже наносим смазку. Одеваем на место пружины. Устанавливаем колодки. Берем струбцину и вдавливаем поршень. Перед этим подпыльник добавлю немножко смазки. Все, поршень утопил, пыльник стоит ровно, устанавливаем на место цилиндр. И закручиваем новые болты. Идут в комплекте с колодками. Держим направляющую.
Нажимаем на тормоз 2-3 раза, чтобы выбрать вот этот свободный ход. Устанавливаем на место колесо. И аналогичным образом меняем со второй стороны. Так как у нас датчик здесь обрезан, датчик мы новый не устанавливаем. Если с установкой датчика, то здесь надо долазить до разъема. Разъем идет по рычагу, уходит сбоку. Вот здесь вот находится разъем. На этом все. Замену задних тормозных колодок мы закончили. Всего вам доброго.